Как же красиво зацвела наша новая колоновидная яблонька. Она очень маленькая, меньше метра ростом. Вот такие у нее крупные красивые цветочки. Розовые бутончики, она вся в бутонах. Как богато она решила зацвести. Там нашли такие сильные дожди. И все цветочки на месте. Яблони президент, колоновидная. Опять мы купили ее в том же самом месте, в институте селекционно-технологическом садоводства и питомниководства. Хорошая контора с 30-х годов прошлого века существует. Очень хороший у них посадочный материал. Я совершенно не хотела заводить себе колоновидную яблоню. И как-то к ним с подозрением отношусь. Но мужу очень она понравилась, и он ее взял. Она второй год у нас в саду. И уже решила зацвести. Вот такая крошка. Сейчас май 22-го года. Мы на даче в Подмосковье.